У світі існує багато цікавих хобі, і сьогодні до нас з ладом звертала людина, яка точно може розказати про те, як освоїти фехтування, навіть якщо ви доросла людина. Тож у нас сьогодні викладач фехтування для дорослих Дмитро Єфімов. Ми вас вітаємо. Добрий день. Можна спробувати потримати в руці шпагу. Мені завжди було цікаво. Я думаю, Так, да, звісно. Що... А чи багато дівчат цим захоплюються? Ви знаєте, ну якщо говорити про фехтування як о, о спорті, то могу с, с уверенностью сказать, что, наверное, соотношение будет 50 на 50. А вот недавно у нас закончилась Олимпиада в Рио-де-Жанейро, и вы видели, насколько прекрасно выступила наша женская фехтовальная сборная. Олечка Харлан особенно. Великолепная работа, великолепная техника. Вот вам яркий пример успешного женского фехтования. Правда, спортивного. Что касается же классического, а тем более артистического фехтования, о котором мы сегодня поговорим, э, то здесь, конечно, процент женщин может быть чуть, чуть меньше, но тем не менее, э, девушки приходят, занимаются и достигают достаточно больших высот в нашем искусстве. Влад, ты хотел бы, если не против чего ты Спробовать Прямо сейчас? Прямо с тобой может. Нет, с не, не треба. Хочу. Вы сможете показать нашему да, Владу, как управлять с этими штуками? Выглядает довольно эмоционально, если честно. Вы не гостри? Я... А, нет, хочу, хочу, предупредить сразу, что перед нами сейчас образцы тренировочные. То есть клинки достаточно гибкие, что позволяет избежать ранений. Разумеется, клинки снабжены специальными так называемыми гуманизаторами, то есть насадками, которые позволяют избежать укола. И в любом случае таким клинком нанести серьезных увечий противнику, конечно, невозможно. Даже я бы хотел поправиться. Скорее не противнику, а партнеру. Поскольку в первую очередь человек, который работает с тобой на площадке, он в первую очередь не твой противник, он твой партнер. Однако при всем при том должен заметить, что это вполне, э, несмотря на, скажем так, кажущуюся детскость какую-то, простоту, игрушечность в некотором плане, это вполне серьезное оружие. Таким оружием э, можно, скажем так, при особенно неумении им работать. Э, Натворить немало бед. В любом случае, когда мы держим в руках э, клинок, будь он спортивный, э, будь это даже деревянный макет, мы не должны забывать, это оружие. И единственное его предназначение на протяжении тысячелетий, пяти, тысячи, э, пяти тысячелетий истории фехтования, это убивать. Убивать людей. Поэтому, будем, вроде, поэтому к раз. нему нужно относиться с почтением, но вместе с тем без страха. Да. понимаете мои выводы, Я Скажите. себя почувствую на средневековом турнире, когда задам сердце... В первую очередь, я должен объяснить вам, какие она... у да. Мы такая... держим оружие. Оружие мы держим совершенно легко и спокойно. Вот, у нас вполне расслабленная кисть руки. Кисть, вот. Как будто бы мы просто руку держим ладонью... Милостыню да. просим. Да, да. милостыню просим. Товарищ mm -hmm. всегда ходит с протянутой рукой, как говорил Шарль Лепор. И в эту протянутую руку мы осторожно вот так вот укладываем клинок. Так, чтобы у нас противовес, вот данная часть, находилась как раз на уровне запястного сустава. Пальчиками мы свободно держим. Клинок держится двумя пальцами. Три mm -hmm. только прижимают. Mm -hmm. Прошу вас. Требуется пробовать. Вот так? Совершенно верно. А тремя пальцами вы просто прижимаете клинок и, и располагаете его, его вот таким вот образом. Клинок довольно легко держится и что ведбываете далее после этого? Да. Далее, как правило, как только Привет, противник, э, ваш партнер взял в руки оружие, мы первоначально отдаем дань уважения всем, кто рядом с нами, и в первую очередь нашему партнеру. Салют! Повторяйте за мной. Все. Оружие к себе, готовность победить или умереть, оружие вверх, уважение к высшим силам и призвание быть свидетелем поединка всех, кто находится вокруг. Оружие вниз, почтение к противнику и готовность быть благородным до конца. И, наконец, позиция игр, позиция к бою. При позиции к бою, ну в данном случае вы слишком сильно выставили вперед правую руку вашу и немножечко широко отставили левую. Ну, в принципе, на первый раз это вполне себе допустимо. Ну что ж, учитывая, что, скорее всего, вы захотите закончить бой одним движением, вы будете атаковать меня всем. Не, я не хочу, но я попробую, если вы хотите. А если мне нужно блокировать удар? Если вам необходимо защититься от моего удара, вы должны выполнить одно из шести классических защитных движений. Я сейчас вам постараюсь их достаточно быстро продемонстрировать. В случае укола в сердце у вас рука начинает слегка отклоняться в сторону, влево, и вы берете так называемую французскую четвертую защиту. Здесь достаточно много тонкостей, но в целом клинок противника должен отклониться вот, примерно под углом 45 градусов. Если атака идет в вооруженную руку либо в плечо, вы точно так же спокойно из нейтрального вашего среднего положения отклоняете клинок слегка в сторону и разворачиваете руку в ладонью вверх. Таким образом, вы берете шестую французскую защиту. Корпус у вас закрыт. Закрытый? Да. Смотри, обратите внимание. Я сейчас произведу. Атаку. А сердце совершенно верно. Вам необходимо отклонить ее в сторону. Рух. Ну давайте. Поднимем. Вот так. Майже. А, ну... Только в другую сторону. Вот было. Еще раз, пожалуйста. Же хорошо. умное. И инша сторона. Будь пожалуйста. Доброе. Теперь разберемся тресчеки с ногами. Так. Позиция. Все. Так, позиция. Вот. Позиція це найбільш складне і найбільш важке, що є фехтуванні, Бо якщо людина займає неправильну позицію, статистика нам говорить, що 2, 3 секунди і він труп. Тому це досить Давайте рух. говорити не про труп, а про те, що він ваш опонент програв вам бій. Отже, що Що стосується позицій? Перш за все. Коліна розведені майже під прямим кутом. Майже під прямим кутом. 90 градусів. Так. Майже. Такого, звісно, ніколи не буде, але до цього треба звикнути. звикнути. Отже. Рівновага. У процентному відносині 40-60. Трічки більше на рівну ногу. Але майже однаково. Спина абсолютно пряма. Корпус три чверті до супротивника. Ліва рука. Е, уявіть собі, що ви тримаєте дохлу крису. То давайте не крису. досить схоже. Подалі від свого обличчя, щоб не заважало, але тримати так потрібно. Фіксуйте ліву руку боковим периферійним зором. Отже, права рука. Тут досить все складно. Абсолютно паралельно поверхні, але на дистанції приблизно однієї долоні. Від корпуса. Ніколи не робіть отакого. Не прижимайте руку до свого тіла, бо противник перше, що зробить, він відхилить ваш винок вашу шпагу чи рапіру донизу, а потім нанизу вдома. Стрімкий випад з усіма наслідками звідси. Отже. Будь ласка, займіть позицію. Добре? Ще слідкуємо за тим, щоб у вас ноги були приблизно на дистанції Шир ширини ваших плеч. І щоб Вони були на одній лінії. Тобто ярки mm -hmm. на одній лінії. Ні, трішечки назад. Отак добре. Отже, добре. Будь ласка, рука. Рука. Ось так. Ось так. Тільки лікоць Ми не стараємося не виводити за межі корпусу. Оце добре. Тепер трішечки. Отак, долонь. О! Якщо розправити плечі і трішечки відвернути від мене ліву частину корпусу, так. майже ідеальна фехтувальна позиція. О, ну що, блокуйте мене. Добре, я, я спробую зараз знов повторити свій випад у, ваш, так. у ліву частину корпусу, у серце. А ви відхиляєте мій удар, блокуєте його. Четвертий, захисток. Тільки не боку. Отже, будь ласка. Добре. Тепер спробуйте нанести мені контратаку у голову. Шоста Французька. французький захист. І зараз я вам продемонструю прийом, який має назву папте. Не припиняючи контакту наших клинків, не розриваючи цей контакт, я ніби по рейсі скольжу за вашим клинком. Є. Так. І увагу, При цьому ви майже нічого не можете зробити. Клін, ваш, ваша рапіра заблокована. Я знаю, що ти можеш зробити. Ти можеш сказати, що зараз у нас буде музична пауза. О, я знаю, що зараз сказати. у нас зараз буде музична пауза. Навіть під час кліпу у нас тут не замовкала цікава розмова. Хлопцям, я так дивлюсь, дуже цікаво один з одним, і мені як дівчині. вся зброя на одне обличчя. Дмитро, расскажите про то, что это самое. Бо я думала, что это шпага, а выявилось, что нет. Нет, но ну если говорить о разнообразии оружия, то у нас, скажем так, в классическом, в артистическом фехтовании, которое, собственно, я представляю, точно так же, как в спортивном, существует разделение на три классических вида колющего рубящего оружия. Это рапира, шпага и сабля. Если говорить об исторических прототипах, то, в принципе, каждый из выше мною перечисленных видов оружия имеет свои исторические корни, но к историческому прототипу наиболее, конечно, близка осталась рапира. Рапира – это то, что вы держите в руках. Совершенно верно. Колющее оружие, основная характеристика – четырёхгранный в сечении клинок, достаточно хорошо развитая гарда, рукоять, Возможно, какие-то, конечно, защитные приспособления, как в данном случае на, моей, на варианте моей рапиры, это так называемая рекасса. А для чего вы Для более жесткого удержания, потому что если говорить о классическом удержании рапиры, я сейчас на спортивном образце постараюсь показать. Вот, стандартный спортивный образец, так называемая студенческая рапира, с которой все начинают, все ею заканчивают, альфа и омега так называемые. У нее стандартное удержание, которое я вам показывал, классическое удержание, вот он. Легко, просто, противовес ничему меш не мешает, руки, э пальцы работают. На них очень удобно и легко учить людей. Брать правильно все классические защиты, следить за тем, где нужно у тебя противовес, на месте, не на месте и так далее. А вот если говорить о постановочных боях, о более-менее серьезных поединках, то, конечно, предпочту вот такой вот экземпляр. Здесь так называемое двухпальцевое, обратите внимание, удержание. Более жесткое, более, скажем так,. Серьезная в плане нанесения удара. Сила удара возрастает в несколько раз. Возрастает жесткость удара, фиксированность удара. Но платить за это приходится очень сильным увеличением скорости. Если человек не владеет оружием, э, рапира может начать его вести. То есть человек начинает лететь за ударами. И в этом скрывается определенная опасность. Можно либо увлечься в атаку, либо не приведи, господи, в своего же партнера попасть вот такой вот штукой. А это я захистная штука, которая поможет нанести травму, правильно? Конечно. Каждый клинок имеет, скажем так, три степени защиты. Степень защиты номер один, самый простой. Это при легком касании, которое всем фехтовальщикам известно как туша. Укол. У нас срабатывает вот эта вот защита, плоская часть уплощения, которая не позволяет нанести сильный укол. В случае, если все-таки угол был действительно сильный, клинок имеет свойство при попадании, ну вот я на своей ладони покажу, сгибаться. Таким образом, не проникая в тело противника, вашего партнера, соперника, а все-таки идя на изгиб. При этом, как видите, ладонь моя осталась абсолютно целой. И, наконец, третий вариант. Ну, если уже не повезло настолько, что ты ушел за ударом, э, на тренировочных поединках в полную скорость всегда используется защитное снаряжение стандартное защитное снаряжение спортивного фехтования: маски, калеты, нагрудники, набочники, перчатки. Они, конечно, тоже сильно влияют на скорость. В них ты чувствуешь себя почти как средневековый рыцарь. Ну, опять же, с непривычки. Но так или иначе это обязательное условие для девушек. Обязательное условие это нагрудный бандаж по причине того, что, как правило, 90% уколов все-таки идут в верхнюю часть корпуса. Туше, походу, с французской мовы Конечно, я знаю, дело да? в том, что э, Меккой, скажем так, для фехтования Как для бокса будет Америка, наверное Все-таки, как для КПР и Бразилия э, так для фехтования все-таки Франция. Дело в том, что ну, все мы читали книгу Дюма «Три мушкетера», все мы воспитаны на его трилогии о Генрихе Наварском, «Королева Марго», «Графине де Монсоро. И действительно, вот рассвет колющей техники фехтования, я специально говорю «колющей», с немножечко другая история, приходится как раз именно на Францию. На Францию второй половины 17-го, первой половины 18 века, когда сильно облегчается клинок, исчезают доспехи и пропадает необходимость их пробивать, и фехтование становится таким вот легким, изысканным, то, что мы привыкли видеть в кино. Легкие движения, легкие защиты, как я вам показал. Слегка достаточно отклонить клинок противника и пройти просто по нему. Все, этого вполне достаточно. Рубашку пробить этого хватит. Я, не... я у всех спортсменов завжди пытаюсь. Сегодня пытала и, и далее буду пытаться. Роль девчат. сколько девчата занимаются фехтованием? И чьи богато девчат? Я скажу следующее. За всю свою жизнь я провел достаточно, за карьеру фехтовальщика, я провел достаточно большое количество боев. Из них не так много проигранных, но должен заметить, что из этих проигранных 70% проиграны женщины. Я объясню почему. На дорожке опытная женщина-фехтовальщик, девушка-фехтовальщик, это подобие ядерной бомбы. Ну вот, двое мужчин-фехтовальщиков встретились. Для начала нужно показать друг другу, какие мы крутые парни. Улыбнуться, показать какой-нибудь вычурный салют, продемонстрировать ширину плеч, красоту стойки, посадки. Затем мы не спеша, мы же джентльмены, прощупываем друг друга. Знаешь защиту. И я знаю вот эту защиту. А как тебе такой укол? Отреагировал. Хорошо, посмотрим, чем ты мне можешь ответить. Затем, ну, порисовались, все, на всех впечатления произвели. О, можно начинать бой. Как правило, конечно, на все это уходит 5-7 секунд но для фехтования это уже много. И вот только потом начинается поединок. Ну, то ли мужская психология такая, скорее всего, так оно и есть. Иной расклад с девушками. Вышли на дорожку, собранные, уверенные, холодный расчет. Поклонились, салют, и сразу же атака на поражение. Сходу, без всякой разминки. Она даже не будет проверять, защищаешься ты или нет. Она просто будет работать. Для Львій найдолі мужчин фіхтаваччиків это як минимум неожиданно. Чоловік теряет ініціативу, відступає, проігрує. Як правило, следует тако. У нас вже залишається менше хвилини часу. Так, Лиза. давай підбивати підсумки. Підсумки. Я сьогодні перший раз у ефірі. Мені дуже було приємно бути з вами, Дмитро Єфімов. Що прийшли до нас у студію? Гарний опит отримав, як говориться, експірієнс. Тому що це для мене вперше. А Я отже? думаю, що багато людей також зможуть поспілкуватись з Битром і отримати такий досвід вперше. І можливо, хтось і отримав і дізнався, що таке фехтування вперше. Тож ми вам дякуємо. Це було дуже цікаво. Дякую. В ефірі був молодіжний квартал. Мій партнер сьогодні Владислав Львовський. Владислав Владислав зі мною була у студії Єлизавета Жарких. Ми з вами побачимось вже на наступному тижні у середу, о 16.15 на телеканалі Скіфія. Тож до зустрічі.